Всем привет, с вами мистер Пингвин. И сегодня мы начинаем играть в третью часть нашей с вами игры. Want Dogs 2, кажется. Не помню. Забыл. Ну, смотрите. А куда он пропал? Ладно, окей.
Заявление, что датсек ни при чем. Я пойду поговорю с ним. Вон! Хакер любит челлендж.
Так, ладно. Заводим. Вот так.
Я вам не швейная машинка. Внимание! Преследуем машину. Соответствует описанию кибертачки. Повторяю. Соответствует описанию кибертачки. Давай порадуем Готэм. Вот черт. Это что, тачка из фильма? Да, вот это кибертачка. Преступник или преступники обнаружены рядом с вами. Ну, Джордж, там нет водителя. Ну, Джордж, тебе пора к окулисту. Ушам мне в жопу. В тачке нет водителя. Есть мое. Думаешь? Как два пальца. Не забудь про ускорение. Его надо остановить. Какого? Маркус, Мы в новостях. уже? Я не зазнаюсь. В прямом эфире. Нам сообщают о машине кибердрайвер, которая гоняет по всему городу. Разумеется, она привлекла толпу. Возможно, это маркетинговый ход. Реклама будущей премьеры кибердрайвера. Мы смогли поближе рассмотреть эту машину, пока она ездила по городу. И кажется, мне нет водителя. Полиция преследует... Стоп! Что это? Мы видим на машине логотип. Написано «ДТСЕК». Вообще ништяк. Не стоило Галилею связываться со студией. Это ничего, ты знаешь почему? Нет, Исидора, скажи. Найдем уязвимость и шахнем по ней. Рядом с вами обнаружен преступник. Брать интернетом. Брать сейчас. Сначала почти никого, и бум! Всех пор просто шнарик. Отличная цель. Да, но... Правда? Да, они. Черт. Ты посмотри на них. Даже брендом обзавелись. Я следил за ними с тех пор, как они влезли к нам на север. Твою мать, не ори мне в ухо! Используй внутренний голос. В любом случае, все уже практически готово. У нас есть умение Зубу,
На случай, если вдруг дойдет до сопутствующих потерь. Будут молчать. В общем, думаю, что мы на этом можем заканчивать. Хорошо.